Вас умерший, воскресший, даровавший нам эти страшные, жутворящие твои таинства, благодеяния, освящения души и тел наших, сделай, чтобы они были не в исцелении души и тела, в отражении всякого врага, в просвещении чьи сердца моего, мир душевных моих сил, веру... Внимательно слушайте слова молитвы, вникайте в это. Веру твердую, любовь нелицемерную, в исполнение мудрости, в соблюдение заповедей твоих, в умножение божественной твоей благодати, твоего царства, приобретение, чтобы сохраняемый ими во священии твоем я всегда помнил милость твою, жил уже не для себя, но для тебя, нашего владыки, благодетеля, и таким образом, уйдя из здешней жизни, надежды на жизнь вечную, достиг я места вечного покоя, где непрестанный глаз празднующих и бесконечное наслаждение, взирающих на несказанную красоту лица твоего. Ибо ты истинная цель стремления, неизъяснимая радость любящих тебя, Христе Божий наш, и тебя воспевает все творение во веки. Аминь. Владыка. Владыка Христе Божий, Царь веков и Создатель всего мира, благодарю тебя за все блага, которые ты дал мне, за причащение пречистых и жетворящих твоих таинств. Молю же тебя, благой человек, любимый, сохрани меня под кровом твоим и в тени крыльев твоих, и даром мне чистую совесть до последнего моего вздоха. Достойно причащается святынь твоих, прощение грехов и жизнь вечную, ибо ты хлеб жизни, источник освящения, податель благ. И тебе славу высылаем с Отцом и Святым Духом ныне и всегда и во веки веков. Аминь. Дашь в пищу мне плоть твою добровольно, ты огонь сожигающий недостойник, не сожги же меня, Создатель мой. Пройди лучше в члены тела моего, все суставы внутренности в сердце, и сожги терни всех моих согрешений. Душа очисти, освети мысли, колени утверди, с костями вместе просвети пять главных чувств. Сего меня пригвозди страхом пред тобою, всегда защищай, храни и береги меня от всякого вредного для души дела и слова. Очищай мое строение, меня украшай, возумляй и просвещай меня, яви меня твоей обителю, единого духа и уже не обителю греха. Чтобы бежали от меня по принятию причастия всякие злодеи, всякая страсть, как от дома твоего, как от огня. Ходатаями за себя тебе представляю всех святых начальников, воинств, господ, непритечи твоего мудрых апостолов, без церкви твою непорочную чистую матерь. Прими их молитвы, милосердный Христос, мой сыном света, соделай твоего служителя, ибо ты единый благое освящение, а также сияние душ нашей. И тебе, как подобает Богу, владыке, всем мы славу высылаем каждый день. Тело твое святое, Господи Иисусе Христе Божий наш. Да будет мне жизнь вечную, кровь твоя драгоценное прощение грехов, да будет же мне это благодарение в радость, здравие и веселье. Страшно же второе пришествие твое, сподобие мне грешника стать справа от славы твоей, по ходатайствам все чистой твоей матери, всех твоих святых. Аминь. Ты святая владычица Богородица, свет помраченной моей души, надежда, покров, прибежище, утешение, радость моя. Благодарю тебя, что ты сподобила меня недостойного стать причастником пречистого тела и драгоценной крови сына твоего. Но родивший истинный свет, просвети духовный очи сердца моего, источник бессмертия, родивший, оживи меня умершленных грехов. Милостью у Бога, любящая милосердие, Матерь, помилуй меня и дай мне умиление в сокрушении в сердце моем, смирение в мыслях моих и призваниях к помыслам добрым. Когда пленен бывает разум мой, достой меня до последнего моего вздоха, не в осуждении принимай святыню пречистых таинств, но в исцеление души и тела. И подай мне слезы покаяния и благодарения, чтобы мне воспевать и прославлять тебя все дни жизни моей. Ибо ты благословенный и прославленный во веки. Аминь. Ныне отпущаешь и раба твоего владыку по глаголу твоему с миром. Яко видя с того, чем и спасение твое, еже все готово пред лицем всех людей, свет в откровении языков и славу людей твоих Израиля. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже и Си на небесе, да святи.